Всем привет! Меня зовут Сергей, и вы попали на мой канал. Сегодня я расскажу о полезной хитрости. Смотрите видео до конца, и вы узнаете все подробности. Вот это наш сарай. Говорят, сарай, где стоят коровы. И мы сегодня будем выкачивать жижи или мочу коровы. Вот здесь у нас мы зарыли одно кольцо и дно забетонировали. А у нас самое полезное для вас это пол. Видите, сделано из шпал. Я это сделал, когда был еще молодой. 30 лет прошло, все еще стоит. Вот. У кого в хозяйстве есть корова, можно сделать пол из шпал. Самый долговечный. И будет эти шпалы стоят долго. И постелили пол и забыли про это. Вот сейчас будем выкачивать это жижа. Для этого я использую дренажный насос, и у меня шланг полипропиленовый. Тут 30 метров будем выкачивать в огород. Эта жижа здесь наполняется в год где-то 2-3 раза. И сейчас спускаю этот дренажный насос сюда. Спустили, не видно. Суем вилку в розетку. Все, насос заработал. Сейчас похожу. Вот вышел на улицу, а на улице ветрено. Приходится озвучивать материал еще раз. Буду выливать жижу на вспаханный участок. На этом месте росла у нас вика. Я показывал вам еще, как я косил вику, потом пахал этот участок с мотоблоком, с использованием адаптера и плуга. Но это было очень трудно спахать все этот участок. Я не знал еще регулировать плуг, и мотоблок должен был меня таскать, еще адаптер с плугом. Но я за день это все спахал. Почему я на этом месте выливаю жижи? Потому что следующей весной на этом месте мы будем сажать картошку. А жижа помогает от проволочника. Но еще, куда мы выливали жижи, я наблюдал, что сорняков мало. В летнее время тоже эта яма наполняется мочой, и мы эту мочу уже выливаем не на участок, потому что все уже посажено, невозможно никуда выливать, и поэтому мы выливаем на навоз. И этот навоз быстрее сгниет, помогает быстрее сгнить, чтобы за год мы могли вывести навоз на свой участок. Вот кто держит в хозяйстве корову, овец и кур может, поэтому советую обязательно в своем сарае сделать кольцо и дно забетонировать, и чтобы на этом месте собирался моча, и выливать эту мочу на свой участок. Хотя бы если у вас насоса нету, хотя бы ведром. Это самое полезное удобрение. Для меня, конечно, да, а для вас я не знаю. Сейчас потому что не все держат коров, не все держат овец. Коровы скоро можно будет, наверное, увидеть
в зоопарке, потому что в нашей деревне тоже их очень мало. Сперва в каждом доме можно было увидеть по 2-3 коровы. Сейчас даже на нашей улице всего 2 коровы осталось. И все уже люди пожилые, и мы тоже уже не молодые. Полвека прожили уже. Вот в деревне, конечно, очень мало молодых, и поэтому, наверное, коров не держит. Вот я вам показал самую полезную вещь. Если это для вас возможно, делайте это. И вы мне скажете спасибо еще за совет. Ну, а это место я еще осенью вспахаю, потому что я научился регулировать плуг, но буду пахать без адаптера. Жижа в яме заканчивается, наверное, пока выключаю. Вот я до конца не показал, остановил фотоаппарат и прибежал. Вот уже все выкачал. Это жижи. Вот. И в конце, что хочу сказать. Пол, я хотел сказать самое полезное. Делайте пол из шпал. И забудьте, у нас везде полы из шпал. Где курицы стоят, где корова, где свиньи. Все из шпал. И этот самый мощный насос, которым можно выкачивать эти жижи, это как раз дренажный насос. Вот пользуйтесь. И не забудьте поставить лайк, если вам этот материал был полезным. И подписывайтесь на мой канал. Всем пока. Не пропускайте наши материалы. И до следующих встреч.